Марена, иди к нам. Иди. Иди, не бойся. Я нашла ее рядом с тем местом, на котором он взял Габо. Как будто сама судьба, забрав сына, подарила мне дочь. Он жив, мамочка. Я верю, он жив. Ты можешь говорить со мной? Да, если это не сон. Нет, это только мечта моя. Ты исчезнешь. Нет, нет. Это не сон. Даже во сне я не видел такого чуда, как ты. Я знала. Я ждала тебя. Собаки нашли меня. Когда я слышу их лай, у меня и сейчас начинает шуметь в голове и холодеет сердце. Они хотели растерзать меня, но тут появился он. Прикрикнул на собак, и они отползли от меня. И тогда он поднял меня и, ласково прижимая к себе, понес. Так я попал в его дом. Почему он назвал меня несчастным? Какой же я несчастный? Я очень счастливый. Я знаю жизнь лучше, чем любой из лесных братьев. Я верю тебе, Габо. Я верю, что он был добр с тобой. Когда-нибудь он придет и будет играть с нами. Ты такая красивая, такая белая, как облако. Дорогие мои родные дети, примите огонь любви, озарите сердца красотой Матери Земли и передайте его другим. Отнесите его на поляну. Там ждут вас. Thank you.
Куда вы идете? На поляну. Сейчас самое высокое солнце. Это опасно. Я же говорил тебе, что для меня не существует опасности. Не ходи, Габо. Останься здесь. Это опасно, пойми. Опасность? Опасность? Какое мне дело до вашей опасности? Тогда кто-то из нас должен пойти первым. Надо уходить. Бегите. Кто вас держит? А я пойду к нему навстречу, чтобы приветствовать его. Меня и не узнал меня. Габо! Габо! Его надо увести. Габо! Марена! Вставай, Габо! Габо! Он не узнал меня! Марена, уходи! Нет! Не убивай нас! Не убивай нас, я прошу тебя! Ведь ты добрый! Я знаю, ты спас Габо! Я верю тебе! Не убивай! Я же говорил, с вами будет то же, чего мы ждем. Но я могу вас спасти. И меня! Куда ты идешь? Домой. Вот цветок любви, цветок жизни. Пред ним отступит смерть. Он возродит нашу спаленную землю. И она вновь зацветет. Он сказал, что ты не вернешься. Мам, куда нам идти? Иди обратно, Бэмби. Домой. Домой. Mm-hmm.
Эх.